Всем здравствуйте! Рад вас приветствовать на моем канале. Послание ангелов ваших сегодня посмотрим. Что хотят вам передать, о чем, может быть, хотят вас предупредить. Так, первый вариант, первое послание. Так, второй вариант. Так, выбирайте, пожалуйста, свою позицию. Кто хочет смотреть несколько вариантов, можете смотреть несколько, возможно, несколько посланий именно для вас. Первый вариант – послание для вас. Ух ты. Не шестерки. Смотрите, здесь вам говорится о том, что вам помогают сейчас выйти из ситуации, которая ситуации какой-то борьбы, ситуации борьбы, переход на какой-то новый уровень. Переход на новый уровень. То есть все здесь шестерки, какие могли выйти, они выходят. То есть и здесь вам передают, что вам помогают выйти из прошлой ситуации борьбы, из ситуации, где вы не видели выхода. Вам несут свет, вам несут подсказки для того, чтобы вы наконец-таки победили вот эту ситуацию из прошлого застойную, где вы боролись за что-то тщетно, где вы бились, знаете, вот прямо-таки бились безрезультатно за что-то, да, вот здесь вам помогают они в этом, где вы много теряли, где вы много вкладывали усилий, но ничего не получили в отдачу, понимаете, вы много куда-то вложились. То есть вы много вложились, вы много над чем-то размышляли, много предпринимали каких-то действий, за что-то вы боролись долгое время, но в итоге все потеряли. То есть в итоге это все оказалось тщетным, в итоге это все оказалось как будто бы бессмысленным, вам так показалось. Но сейчас вы выходите из этого, выходите из этой ситуации, вы ее победили наконец-таки. Вот эту борьбу, какую-то вот потерю энергии, потерю ресурсов вы победили, вы завершили этот этап. Закончили его, у вас начинается новый период, абсолютно другой. Вы выходите из вот этой ситуации, где вы боролись, очень много прикладывали усилий для чего-то, но такое ощущение, что в результате вот ничего и не получили. В результате ничего не получили. На смену этому приходит что-то новое. Здесь очень может быть, что касается финансов, может здесь быть как финансов, да, того, что вы во что-то вкладывались, за что-то боролись, но потеряли в каких-то финансах. Может быть, где-то вы работали, так скажем, да, на какой-то прежнем месте деятельности, и где вас абсолютно не ценили, обесценивали, и к тому же еще очень серьезно вам не доплачивали. То тоже здесь вас будут выводить оттуда. То есть вас выводят из той ситуации. Сейчас выводят с помощью, то есть они вас ведут, ангелы ваши, они вас выводят оттуда, прямо выводят за ручку из той ситуации.
И говорится о том, что вот эти ваши усилия, которые были туда приложены, в ту ситуацию, ваш вклад весь, он для вас наградой, он придет, вы его получите, но это будет откуда-то с другой стороны. То есть результат он будет, вы получите, ваши усилия, они не пропадут напрасно, но, возможно, они придут не оттуда, откуда вы ожидали их увидеть. Они придут не оттуда, не с той стороны, откуда вы ждете результата. То есть вознаграждение, оно будет. Высшие силы не оставят ваши усилия, даже если вы боролись и вкладывались в какое-то дело, но получается, что, может быть, даже это дело вам не нужно было, да, не по судьбе, так скажем, да, но за вот эти ваши старания вы получите все равно свою награду, но она придет с другой стороны. С другой стороны придет ваша награда, вознаграждение ваше за ваши труды, за ваши вложения, за вашу борьбу какую-то. Так. Страхи. Понимаете, здесь все очень хорошо заканчивается. Заканчивается тем, что вы осознаете, да, что вы боролись зря. За то, что вы вот держались, это все было понапрасну. Вы отказываетесь от этого по доброй воле, да, вот от этой ситуации вы понимаете, осознаете, что она либо вы бились, знаете, как-то за то, что вам не нужно, либо то, что здесь бесполезно кому-то что-то доказывать, бесполезно что-либо пытаться кому-то объяснить, пытаться что-либо донести до кого-то, да, то есть вы просто понимаете, что это не имеет никакого смысла, потому что эти вложения никак не оправдываются. Вы наконец-таки видите, что эти вложения не оправдываются, и закрываете эту страницу, и получается, как только вы признаете это, да, как только вы понимаете, что вам нужно идти дальше, что вы не можете больше оставаться вот на этом месте и пытаться кому-то что-то донести, пытаться добиться чего-то, да, вы понимаете, что это не нужно, то есть вы и просто перелистываете эту страницу и идете дальше, тут у вас получается вознаграждение за этот пройденный урок, за то, что вы преодолели, может быть, какой-то свой страх, может быть, то, что вас держало вот в этой ситуации, вы преодолеваете это, и за это вы получаете вознаграждение от высших сил. Вознаграждение от высших сил в виде какой-то, знаете, стабильного состояния, может быть, какого-то хорошего действительно денежного вознаграждения, если, допустим, это как-то связано с работой, либо это какое-то, знаете, внутреннее состояние спокойствия, принятия, уверенности и, в общем-то, комфорта. И какая-то новая страница у вас открывается, новые желания, какие-то новые цели вы перед собой ставите. Абсолютно новые цели, к которым вы идете. Вы, ну вот знаете, вот эта борьба, за что вы боролись, что вам было так нужно, либо кому-то что-то доказать, либо где-то как-то вкладывали вы какие-то очень много усилий куда-то. Вот вы из этой ситуации выходите, да, потому что у вас еще и цель другая появляется, новая какая-то цель. Новая цель, новое желание, и вы туда стремитесь теперь. Так, да. Новые у вас цели открываются перед вами, новые мечты, новые желания, и вы туда идете. В общем-то, вот так. Здесь о том, что если вы за что-то боролись и не получили своего результата, либо вам кажется, что вы потеряли в чем-то, не волнуйтесь, все придет, но придет с другой стороны. То есть баланс, он будет восстановлен. Вы получите свою награду за ваш путь, да, где вы за что-то боролись, но как-то в другой сфере, либо вот действительно просто от других людей, может быть, какая-то придет вам награда, если именно это что-то такое. Но дело в том, что как будто бы вот вам кажется, что вы проиграли, да, что вы ничего не получили, что вы зря вкладывали свои усилия, но на самом деле это как-то все равно, получается, для вас было важно. Все равно эти усилия, они были необходимы для чего-то вам, да, потому что вот ведь вы за них награду получаете, за то, что вы боролись за свою борьбу. Вы получаете за это награду, поэтому это было важно. Но получается, что награда придет не с той стороны, а где вы ее ожидаете. Благодарю вас за просмотр. Второй вариант. Послание ангелов для вас.
одни старшие арканы у вас. Я бы сказала, знаете, как... Вот мне сразу, как я увидела эти 3 карты, мне сразу вспомнилась такая песенка «Любовь нечаянно нагрянет, когда ее совсем не ждешь», да? Что-то здесь такое в этом плане у вас произойдет. Либо какие-то перемены вот в отношениях у вас, какие-то вот такие неожиданные, я не знаю, судьбоносные, может быть, какие-то предложения очень, очень неожиданные. Вот что-то такое серьезное у вас произойдет в сфере чувств, в сфере отношений. Прям какой-то вас вихрь захлестнет, и при том, что, конечно же, вы как будто бы к этому будете абсолютно не готовы. Либо это какие-то новости, известия, прям вот как снег на голову. Либо это что-то... Я улыбаюсь, потому что вот эту песенку, которую я сейчас вот прочитала, да, в моем детстве немножко дедушка мой переделывал. И она звучала очень смешно, поэтому я улыбаюсь. Вот. Что здесь? Здесь что-то, скажем так, нахлынут на вас какие-то чувства, эмоции, очень неожиданно, очень вихрем таким вас накроет, но это действительно вам по судьбе, судьбоносные какие-то вот перемены в сфере отношений, либо встреча какого-то человека важного для вас, либо вы влюбляетесь, либо у вас перемены, новый уровень, да, вы выходите на новый уровень в отношениях с вашим партнером. То есть, может быть, если у вас давно налаженные, допустим, отношения, все стабильно и хорошо, то здесь в ваши отношения входит какой-то фактор, который вносит новые краски. И вы понимаете, что у вас как будто бы все заново начинается в ваших отношениях, в вашей любви. Одни старшие арканы. Это серьезное что-то. Так. Смотрите, особенно для тех, кто действительно был в одиночестве, либо у кого были сложности, конфликты какие-то, вот это все завершается у вас. Завершается эта история, какая-то холодность, отстраненность, вот вы это все заканчиваете, выходите, это прекрасное состояние, вот в прекрасное, вот в какой-то влюбленности, искренних чувств, понимания друг друга, интереса друг к другу, да, либо встреча, вот для тех, кто одинок, встреча у вас происходит, влюбленность, какие-то вот такие вот эмоции, но это все очень судьбоносно. Если у вас был какой-то застой в отношениях, либо конфликты в ваших отношениях, либо вы не слышали, не видели друг друга, может быть, кто-то был на расстоянии, потому что могли не видеть друг друга, здесь партнеры, то здесь происходит у вас встреча, происходит налаживание, и это как-то серьезно влияет на вашу судьбу, потому что здесь вот обилие старших арканов у вас. Я даже не хочу считать, их очень много, легче посчитать, сколько здесь обычных карт, чем старших арканов у вас. Вот. Поэтому здесь что вам хотят сказать, что вас ждет какие-то, и опять вот идет момент резкости, неожиданности, неожиданные резкие перемены в отношениях, но в любом случае к лучшему. Что вы должны знать, что бы там ни произошло, это идет у вас к лучшему. Кто-то здесь избавится, да, вот как я сказала, от обманов, от каких-то манипуляций, от каких-то тяжелых чувств, от потерь каких-то вот в ваших отношениях. Вы освободитесь от этого. Может быть, у вас конфликты действительно были, вот какие-то обманы, самообманы, может быть, вы чего-то не знали, полной картины не видели. То есть здесь будет объяснение, здесь вы найдете друг с другом понимание. Наконец-таки разберетесь в том, что между вами, так скажем, с партнером стояла стеной, да, что являлось препятствием для гармоничных отношений. И начнется новый этап, новый период, очень сильный, очень стабильный и благостный для вашей пары, для вашего партнерства. То есть здесь и в любом случае, но вот есть элементы неожиданности. В любом случае это ведет к хорошему, до вас, но будет элемент неожиданности. У кого-то, кстати говоря, здесь может проиграться момент, потому что Луна вышла, и вот у нас все-таки паж кубков. Возможно, у кого-то здесь проиграется как неожиданный такой вот, да, еще и здесь один паж мечей у нас. Неожиданность будет в виде того, что кто-то может узнать о том, что вы ждете ребенка. То есть вы можете узнать о том, что ждете ребенка, ваша пара ждет ребенка. Такая еще может быть неожиданность, которая, естественно,
судьбоносно повлияет на вас, потому что перемены внесет это в вашу повседневную жизнь, да. Но это будет как бы неожиданно, но знаете, здесь это для тех особенно проиграется, кто хотел бы этого, кто долго ждал этого, но, так скажем, уже как бы хотели, ждали, но... И солнце карта вышла еще. Хотели, ждали, но может быть, не получалось, либо вот долго не получалось, и уже, в общем-то, и не верится, что такое может быть, а такое, в общем-то, происходит. Может быть, такое для кого-то это проиграется так. Может быть, не для многих, но проиграется. Но это для тех, кто действительно хочет, потому что карта звезды говорит о том, что мечтали вы об этом, то есть о появлении ребенка. Это не просто, как, знаете, когда появляется такая, кто-то узнает о беременности, и для людей это проблемой является. Нет, это не так. Здесь именно проигрывается момент того, что это будет радостной новостью, положительной новостью для вас, но очень неожиданной. Может быть, знаете, как еще, как ребенок, который, в принципе, когда уже пара взрослая, когда уже дети взрослые ваши, да, и вы, в принципе, не ожидаете появления еще детей, вы не планируете никак еще детей, и тут появляется у вас, то есть вы узнаете о беременности. И такое может быть здесь тоже. Я должна это сказать, потому что здесь такое тоже может проиграться, что взрослые люди, взрослая пара, которые уже вырастили детей, и вдруг снова вот такой вот подарок свыше, да, вот вы здесь должны понимать, что это подарок от высших сил для вас, для вашей пары, для вашей семьи, поэтому, конечно, вы здесь в любом случае вы будете рады, вы воспримете это как подарок свыше. И это в любом случае поменяет очень кардинально вашу жизнь, потому что внесет очень много перемен, но, опять же, к лучшему, к тому, что ваши, как будто бы в вашу пару вдохнут новую жизнь, какой-то вот новые краски войдут. Поэтому здесь в любом случае послание очень благостное, очень хорошее. Для тех, кто одинок, очень хорошее послание о том, что любовь к вам придет, знаете, в такой самый неожиданный момент, и она будет прекрасной. И для тех, у кого были какие-то вот такие вот неурядицы, скандалы, может быть, недопонимание, какой-то холод, то здесь тоже новые абсолютно какие-то эмоции в вашей паре возникают в новый период. Очень такой для вас приятный, для вашего партнера и для вас. В общем-то, здесь прекрасное послание. Благодарю вас за просмотр. Так, третья позиция. Так, послание от ваших ангелов для вас. Вы знаете, я тут могу еще сказать о том, что это может быть как продолжение второго варианта, потому что здесь снова идет о том, что здесь может это касаться отношений, любви, того, что вы долго ждали чего-то, либо у вас как-то на будущее идет закладка каких-то отношений, серьезных, очень стабильных и счастливых отношений, я бы сказала. И так, знаете, как здесь очень интересно, если мы говорим об отношениях, если у кого-то какое-то знакомство, встреча, либо переезд куда-либо, да, в связи с отношениями может быть, вы с партнером куда-либо переезжаете, то смотрите здесь что. Здесь получается очень интересно. Здесь у вас гармония идет с партнером, то есть вы гармонично развиваетесь совместно, и плюс еще к этому и по отдельности каждый из вас. То есть вы как будто бы идете совместным путем, но каждый идет и развивается в какой-то своей сфере, и получают от этого удовольствие, и вот вместе вы делитесь этим, вместе вы как-то радуетесь друг за друга, то есть поддерживаете друг друга.
И вот еще, знаете, как мне кажется, что здесь есть такой момент того, что кто-то здесь очень долго ждал этого, вот именно вот такого вот наступления этих событий. Либо о чем это, либо о том, что вам этого нужно будет подождать. Кто-то здесь даже боялся, знаете, что это вообще никогда не настанет, не наступит этого момента воссоединения какого-то, гармонии в отношениях, счастья в отношениях. А кто-то боялся, особенно для тех, кто, если есть речь о том, что вам нужно куда-то ехать, переезжать к партнеру, допустим, либо с партнером менять как-то место жительства ваше, да, вы собрались куда-то, и у вас были сомнения и переживания, и страхи по поводу того, что будет там, да, дальше, что будет дальше, может быть, лучше остаться на прежнем месте, может быть, все оставить так, как есть, ничего не менять. Здесь тоже это может быть вот так, здесь может проиграться. Смотрите, какая у вас история, какая у вас... Ну, вот о том, что идет у вас развитие, как я говорила, да, что вы как будто бы с партнером каждый занимаетесь каким-то своим любимым делом. Вот я не могу здесь просто читать вот не о партнерстве каком-то, да, потому что здесь все-таки карты все вышли такие: десятка кубков, десятка пентаклей, влюбленный, карта влюбленный, это все-таки говорит о партнерстве, о семье, о каком-то взаимодействии, да, и здесь о том, что каждый из вас по отдельности реализует свои какие-то мечты, какие-то свои цели, но как будто бы вы идете вот рука об руку рядом, да, совместно, вы выполняете какие-то свои задачи, но при этом друг друга поддерживаете и служите друг для друга опорой, поддержкой, да. Но каждый из вас реализует свои мечты. Либо это, знаете, как еще может проиграться, что каждый из тех людей, допустим, у кого встреча происходит, каждый из вас, и как вы, как и партнер, с которым вы встречаетесь, каждый мечтал вот именно о таком партнерстве. То есть каждый искал вот именно такого партнера, и вы встречаетесь, вы притягиваетесь, да, вы встречаетесь, вы притягиваетесь, но получается, что каждый из вас мечтал и видел именно вот для себя идеальным такого партнера, в который вот вы сейчас в партнерство входите. То есть это радость для каждого происходит. Все-таки есть момент с переездом, с каким-то, с переходом, то есть преодолением каких-то преград, связанных с тем, что кто-то был либо на расстоянии, либо вот вы, может быть, решаете вместе соединиться, съехаться как-то так. И еще о том, что послание в чем заключается? В том, что если вы переживаете и боитесь, что из-за этого партнерства вам придется поступиться как-то своими какими-то целями, желаниями, планами, то есть потерять в чем-то, то чтобы вы об этом не переживали, потому что здесь, как я уже говорила, о том, что каждый из партнеров реализует какие-то свои мечты, свои планы, и плюс еще и совместно вместе вы одним путем, одной дорогой идете. То есть чтобы вы не волновались и не переживали о том, что вас кто-то заберет вашу мечту, что вам придется пожертвовать своим каким-то своими целями, своими интересами ради, так скажем, любви. Здесь этого не будет. Вот об этом, наверное, еще послание, чтобы вы не волновались о том, что вам придется выбирать между чем-то, да, между работой и семьей, между любовью и какими-то своими целями. Здесь не стоит об этом волноваться, потому что это партнерство, оно наоборот будет способствовать реализации ваших желаний, ваших целей, ваших стремлений. И быстрому, понимаете, быстрому продвижению вот к вашим целям, быстрому получению результата. То есть благодаря вот этому партнерству, благодаря тому, что вы пойдете вместе, рядом, друг с другом, поддерживая друг друга, да, взаимодействуя друг с другом, вы, наоборот, будете вдвоем более продуктивны, каждый в своей сфере, даже если ваша сфера никак не соприкасается, даже если вы как будто бы, вам кажется, может быть,
кто-то занимается вот каким-то творчеством, а кто-то более какими-то земными профессиями, да, и вам кажется, что у вас может быть мало общего, но вы каким-то образом балансируете друг друга и помогаете друг другу, поддерживаете друг друга, необходимую энергию, так скажем, друг другу дарите, которая, наоборот, вам помогает больших результатов достигать. Даже если вам кажется, что вы какие-то разные, да, допустим, что вы разные, что у вас какие-то интересы разные, здесь говорится о том, что, наоборот, вот ваше партнерство, оно вас поддерживает, оно вам помогает, оно вам во благо. Который, знаете, еще здесь о чем? О том, что это как будто бы вы еще и, чтобы вы не волновались, не переживали о том, что что-то пойдет не так, что что-то разобьется, ну, так скажем, расставания какие-то произойдут. Не волнуйтесь об этом. Знаете, как будто бы это вас минует, момент этот вас минует, чтобы вы не переживали об этом, не переживали. Что ж так много выходит сразу? Да, смотрите, особенно для тех, говорится, у кого был неудачный опыт, и кому очень сложно сейчас довериться, открыться новому человеку. Вот здесь вот вам говорят о том, что повторение ситуации прошлой, предательства и того разрушения не будет. Если было предательство, либо какое-то разрушение, что рухнуло, расставание болезненное очень для вас произошло, от которого вы вышли, излечились, но вы помните об этом опыте, это будет все по-другому. Здесь вот, то есть не думайте, что эта история повторится. Нет, эта история будет совсем другой, абсолютно другой. Она как будто бы, знаете, свыше вам вот какое-то, если это о новом партнерстве идет речь, да, то это партнерство вам, оно свыше дается как в помощь. Кстати говоря, вот эта вот информация, она идет очень давно, я не знаю, чуть ли не полгода назад, вот прям вот, мне кажется, один в один вот этот расклад вот был о том, чтобы вы не боялись вашего партнера, вы не закрывались, а понимали, то есть и вот именно какой-то вот момент между тем, что с работой какие-то сложности и с партнерством, и были такие чувства у человека, что если я сейчас уделю внимание любви, то я потеряю какие-то в работе свои я не знаю, не достигну, да, чего-то важного в работе. Вот это вот прям, вот, знаете, вот один в один вот сейчас идет. Потому что, видимо, эта история в прошлый раз, особенно те, кто давно на канале, и тогда смотрел, и опять, вот мне кажется, опять же третий вариант, если я не ошибаюсь. Я даже не могу вспомнить сейчас, где это было, но мне кажется, что это опять повторение этой ситуации, может быть, у кого-то, да, вот по колесу, это снова прохождение вот этого урока, когда вам надо выбрать партнера этого, и идти уже вместе с ним, не отрицать его, не закрываться от него, а идти уже с этим партнером и принять, что вы друг для друга поддержку даетесь, а не для каких-то испытаний, не для каких-то вот таких вот моментов тяжелых. Вот, потому что здесь есть страх того, что я потеряю в финансах, я потеряю в каких-то вот таких вот важных для меня вещах. Мне кажется, вот прям, вот знаете, вот сейчас вот мне пришло, что вот это вот прям повторение той ситуации. Кто-то тогда не выбрал, партнер кто-то отказался, кто-то выбрал работу, и снова вам идет это послание о том, что чтобы вы не закрывались, потому что это важно для вас и для вашей судьбы, для вашей жизни. Вот. Для тех, кто со мной давно и кто смотрел когда-то, я не знаю, вот мне прям кажется, это прям очень давно было, прям несколько месяцев назад такой расклад, ну прям, мне кажется, прям вот один в один, что-то такое вот подобное. Благодарю вас за просмотр. Желаю вам всего доброго, пусть у вас все будет замечательно. Спасибо вам большое за ваши комментарии, за лайки, за подписки. Всего вам самого светлого. До новых встреч.